Привет! Это камин, это кружка. Я Юрий Михайлов. А это значит, что в эфире новое вечернее шоу Стоп, Юра, с а кружкой у ты камина. неправильно. Чего неправильно-то? Ну ты говоришь как-то неловко. Ну как неловко? Ну смотри, все написано, все так прочитал. Ты же ведущий, ты должен импровизировать. Должен импровизировать. Вот позовите меня профессионал тогда, буду импровизировать. Мы тебе зачем деньги платим? Кого мы должны Какие позвать? деньги? Я еще не видел никаких денег. Кого мы должны позвать? Кого-кого? Вот сейчас узнаешь кого. У нас сегодня в гостях спортсмен, музыкант, продюсер, режиссер и мой тезка Юрий Спиридонов. Добрый вечер, Юрий. Добрый вечер, добрый вечер. Ну, начнем с самого главного вопроса. Сколько нужно денег, чтобы в России снять кино? Хороший вопрос. Сколько? Ну, много это точно, потому что само и, наверное, и название кино, и вообще, что связано с киноиндустрией, все уже понимают, что это очень дорогое удовольствие. И когда мне говорят, что кино для вас это хобби, я думаю, что слишком дорогое было бы хобби. Поэтому кино это все-таки работа. И для работы именно в кинопроизводстве, начиная от написания истории, заканчивая постпродакшеном, это сумасшедшее количество денег. Поэтому, наверное, такой цифры, наверное, определенно не назовем, только люди могут догадываться. Откуда берутся эти деньги? Ну, наверное, поддержка, опять же, партнеров, поиски финансистов. Люди, которые нам помогают с деньгами вообще, да, что связано с финансированием проектов, связано, скорее всего, в частном знакомстве. То есть я как и сам продюсер как раз занимаюсь поисками денег. То есть формируется определенный бюджет картины, вот на стадии предподготовки, потом съемочный период, потом там монтаж, звукодизайн, титродизайн и постпродакшн. То есть это сумасшедшее количество денег. И здесь как раз помогают наши партнеры, которые, в принципе, это те люди, которые знают, что Спиридонов все-таки снимет кино, сделает кино, поэтому доверяют. Пока, в принципе, это работа любого продюсера, это поиск как раз непосредственно тех инструментов, а в данном случае это финансы, которые необходимы для как раз, чтобы данный проект осуществился. Поэтому, скорее всего, частные инвесторы, частные финансисты, такие банки, Чувашии нам пока Государство никак не оказывает помощь? Смотря что из государства. Ну, финансирование. Ну смотри, мы с тобой из государства. Я к тебе также наберусь, Юр, денег нужно, ты скажешь, у меня нет денег. По линии фонда кино, Минкультуры Российской Федерации, местные наши республики, Министерство культуры. В принципе, первые шаги сегодня уже опять начинают уже как бы действовать их. То есть есть проекты, которые Чувашская республика действительно выделяет сегодня на определенные программы и развитие киноиндустрии в Чувашии средства. Но это пока только как бы первые шаги. Мы-то уже в кино не первый год. Вот. Начало с первых съемок полнометражной картины «Обочина» уже прошло 7 лет. И поэтому я считаю, что непосредственно в Республике Чувашия порядка около 10 лет, как мы занимаемся непосредственно кинопроизводством. В принципе, наверное, уже ответили практически. Что такое работа в сфере кино, как продюсера и режиссера? Ну, скорее всего, опять же, поиск тех возможностей для того, чтобы создать некий проект, который, допустим, у нас есть. Поэтому продюсерские функции начинаются, они именно, опять же, в поисках тех людей, в поиске команды. Собрать команду нужно правильно, и чтобы она могла работать в формате именно в том, который запланировалось изначально. Поэтому продюсер и для меня тут та профессия, от которой, в принципе, все и зависит. Как и ваша же программа, не будет вашего продюсера, ваша программа не будет.
Что-то я ответил, нет? Там, Ну, в принципе, да. Вот вы часто выставляете свои картины на фестивалях различных. Как проходят кинопоказы? То есть какие вы эмоции при этом, как создатель, испытываете? Ну, в России на сегодняшний момент свыше 100 кинофестивалей различного уровня, регионального и федерального, ну, и международные кинофестивали, которые проходят в стране нашей. Но это очень тяжелый случай в том плане, что есть продукт, который, в принципе, можно выставлять его на кинофестиваль. Оформляются заявки определенные, то есть анкеты, все делается, отправляется, отбираются. Но из-за нехватки, опять же, финансирования, там бывает, ну, практически все кинофестивали, это нужно входные билеты опять покупать туда. То есть, чтобы продвинуть свою работу, чтобы она прошла комиссию, отбор, нужно заплатить какую-то денежку. Здесь опять у нас. То есть, все упирается в финансы. Да, то есть мы участвуем во многих кинофестивалях, но на отборном этапе тура. То есть иногда зависают наши работы и не могут дальше пройти из элементарного финансирования. И комиссия не может пропустить, пока ты не оплатишь чек одной. В этом году мы планировали показать нашу работу «Битва за Новоежку», фильм «Третий политик» на фестивале «Киношок» в Анапе. Вот. Отборочная комиссия не из-за финансов здесь, а просто очень большая была конкурентоспособная такая, ну, конкурс такой при отборе, и мы не смогли попасть. Очень жалко, мы очень хотели попасть, да? Но нас уверили, что на следующий год мы обязательно возьмем вашу работу. Но это не единственный кинофестиваль, я думаю. Не, много, я же говорю, больше 100 кинофестивалей. Мы сотрудничаем и с армянским кинофестивалем. Это «Золотой абрикос». И у нас есть, мы подавали и на фестивале Канады. Вот. Из местных это самый такой у нас, наш партнер, друзья, в Тамбове кинофестиваль. Авторского кино, короткометражного кино, артхаусного кино, то есть разные направления жанров кино, поэтому существует множество кинофестивалей, которые, в принципе, готовы принять на своих площадках. Но, опять же, критерий отбора фильмов, оно, конечно, требует и от нас максимальных усилий, чтобы было качественное кино, интересное кино, в каком бы жанре оно ни подавалось. Поэтому... Тем не менее, сейчас говорите, все только развивается, но, тем не менее, конкуренция такая достаточно серьезная, да? Ну да, потому что сегодня очень много частных киностудий, частных кинокомпаний, в том числе и кинорегионов, которые занимаются кинопроизводством непосредственно, с теми бюджетами, которые у них есть. Но это очень работа интересная. И даже в этом году очень много представителей регион кино представили свои работы именно в той линейке, где, ну, в принципе, могут конкурировать уже с федеральными киностудиями. И есть большие уже работы, которые требуют большое внимание. Вот Георгий Данелия учился на архитектора и увидел на лавочке газету с набором на режиссерские курсы. Собственно, записался туда и бросил институт. У многих талантливых, известных людей есть такая история. Скажите, у вас как вообще так получилось, что человек с профессией каменщик попал в кино? Ну, у меня, может быть, не такой случай был, я газету не находил. В одном из баров в Чебоксарах с ребятами там чай кушали, значит, отдыхали, громко улыбались, веселились. И я обратил внимание на одного человека, который, в принципе, был сразу видно, что это не местный, такого крупного телосложения, значит, человечек с бородой. Он тоже что-то заказал, аккуратненько там употреблял. В какой-то момент я вышел, значит, из заведения, обратно схожу, и у меня останавливают. Извините, можно вас попросить присесть? Вот, я присел, оказался это Алексей Мурадов, это ученик Германа Старшего, кинорежиссера. И он приехал в Чебоксары в поисках актеров для своего фильма. Позже эта картина вышла, сериал «Человек войны», где он, в принципе, для этого сериала искал себе актеров. Он, значит, и в Институте культуры у нас был, и еще в каких-то учебных заведениях в поисках нужных актеров. Вот. Я не актер, никогда им не был, в принципе, да, и даже не думал, что будет такое предложение. Он говорит, мне хотел бы вас пригласить лично, непосредственно на пробу в Москву. Вот, если у нас все нормально пройдет, ну, у нас точно хорошо пройдет все, вот я хотел бы, чтобы вы приехали. Ну, и я, значит, стартанул, приехал в Москву, на квартиру Алексея, значит. Была пятница, представились большие выходные, значит, еще. Он говорит, я тебе оставляю ключи от квартиры, оставляю, значит, сценарий. Вот. Я сам уеду, вот. Пожалуйста, никуда не уезжай, просто тупо читай, изучай сценарий.
Потом, когда я приеду, мы с тобой переговорим. Ну, все так и получилось. В общем, я почитал сценарий. Я не знаю, что он там в этом персонаже увидел. Во-первых, я там никак не подходил ни по телосложению, значит. Там, допустим, герой, он там 43-й год, он там подпольщик, он там прыгает легко с машины, значит, там акробат какой-то. Я слушай, ты что с моей бесом, где-то буду прыгать, бегать. Я говорю, ты что, да? Колись, говорю, что ты хочешь от меня? Ну, я говорю, понимаешь, что это не твоя роль. Ну, а что? Я говорю, ну что, давай, значит, следующий проект. Нет, я хочу в этом проекте. И так в итоге мы с ним пообщались, решили написать в сценарий, значит, некий мой персонаж, и, в принципе, оттуда все и пошло. Потом, значит, съемки должны были состояться в Беларуси, в Смолевичах, недалеко от Минска, куда как раз он меня пригласил уже на съемки. После определенной подготовки так получилось, что именно в день моего рождения я оказался на съемочной площадке, где шел 43-й год, кругом, значит, немцы, атакуют партизан, война, взрывы кругом, стрельба, там мотоциклы, это, нифига себе, ой, круто здесь как. Значит, он за монитором, я к нему подхожу, говорю, Алексей, привет, я приехал. Он тогда посмотрел, я обратно работаю. Я не узнал, что посмотрел опять, он, типа, хороший, я же здесь, куда входить, какой кадр. Он говорит, посмотрел, Юра, ты что ли? Я говорю, ну да. Слушай, ну ты что-то как-то опять прибавил весе, что ли? Мы с тобой, наверное, не справимся пока. Давай, сколько тебе нужно дать времени, чтобы немножко похудел? Все-таки нужно для твоего персонажа, мы уже прописывали один, сейчас опять прибавил. Я говорю, ну не знаю, буду стараться, давай. В общем, дали мне 2 недели, а у меня там приятель был, известный в Беларуси, актер и режиссер Андрей Голубев. И я ему позвонил, я говорю, мне дали немножко времени, чтобы похудеть. Давай где-нибудь, похудеем где-нибудь. Он говорит, хорошо. Мы, значит, сняли квартиру с ним. И начали худеть. И начали худеть, он там постоянно драники, значит, что-то еще помимо драников было. А что, весов-то не было на хате, где можно. Через 2 недели я, значит, опять на площадку приезжаю. Да, вот. Ну так получилось, что я не то, что там похудел, а еще прибавил вес этих драников. В общем, пригласили, значит, художника по костюмам, там, давайте что-нибудь делать из него. В общем, мне шили там гардероб, там в данной сцене должен был сыграть, значит, повара, Стивен Сигал, тут ножами бегал, да, а я тут сервирующим столом, значит. В общем, так у нас, в общем, и так в кино я, по идее, вот пришел 12 октября, дня моего рождения на белорусской площадке. И тоже не думал, что так пойдет, и позже я еще вернулся, еще раз в Беларусь возвращался. У меня были уже большие работы в продюсировании фильма «Краповый берет». Это мини-сериал с 4 серий по заказу президента Беларуси, значит, чтобы популяризировать, значит, местные спецвойска, некую историю о диверсантах, которые решили там взорвать самолет пассажирский. Вот я там сыграл диверсанта и заодно как раз продюсировал. Потом у нас в продюсировании я еще участвовал в картине «Башня». Сегодня название называется «Поцелуй осени», где, в принципе, эта работа уже имеет 7 престижных мировых, значит, наград. На Раде кинофестивале в Канаде, в Торонто было, там, значит, и в Швеции, где-то еще. И сегодня в Америку пригласили на работу Андрея Голубева, где как раз я продюсировал тоже работу. И так пошло. В итоге я закончил школу, мастерскую, вернее, Андрей Голубев, сам полностью. И от продюсирования, от написания, то есть сценария, от режиссирования, до актерского мастерства, актер-каскадер, постановщик трюков, очень много работы мы. И сегодня я являюсь в Беларуси Союз кинематографистов Республики Беларусь, наш ее членом. Как скоро вы поняли, что это прям знак судьбы был? Сразу? Да нет, сначала просто увлечен, работал, смотрел, как снимается на площадке. То есть, когда я увидел, что на площадке могут работать и 300 человек, и 500 человек, а когда я увидел, что работают и 5 человек, я думал, опа, значит, 5 человек могут делать кино. Думаю, это круто, надо попробовать тоже. Когда в Чебоксарах уже приехал, когда уже были задумки, как раз уже снять кино. И первая наша полнометражная работа была непосредственно связана именно с работой написания сценария к некой истории про мальчика, который отправился на поиски своей семьи. То есть фильм «Обочина». Вот как раз вы сейчас про каскадеров рассказывали. Расскажите немного про работу каскадера. Просто редко удается пообщаться с человеком такой профессии. Какие навыки необходимо иметь? Вообще, где этому учат? Да, есть специальная школа для обучения, это специальность, это профессия, это связано всегда с риском для здоровья, как правило, актеру. Но эти люди, они, в принципе, как МЧСники, отважные, они как бы дублируют непосредственно тех персонажей, которые заявлены в картине, чтобы не травился актер.
чтобы не срывались какие-то съемки или отснятые материалы, чтобы были все как бы целые и здоровы. Для этого существуют как раз дублеры, актеры, каскадеры, которые, в принципе, выполняют функцию, начиная, ну, грубо говоря, уж для всех представлений какие-то исполняют автомобильные трюки, трюки связаны там с акробатическими делами, но и даже любое падение во время, допустим, сцены экшен, нужно правильно уметь упасть, принять посадку. И даже, грубо говоря, и в исторических фильмах каскадеры могут выполнять функцию, ну, допустим, даже тех же пыточные, есть такие специальные, допустим, где по сцене мы видим, заявляется палач, но палач, как правило, тоже актер-каскадер играет, чтобы правильно нанести удар, значит, или обозначить чтобы этот удар, да, ну да, чтобы не покалечить партнера по сцене. То есть, в принципе, это большие навыки. И этому специально люди учатся, этим живут. И мне повезло, что у меня был учитель хороший, и Андрей Голубев сам, и Юра Сысоев, ассоциация каскадеров России, и Александр Саша Иншаков, который приезжал 3 года с Чебоксара, тоже мы с ним как раз разговаривали попробовать совместно снять какую-то работу в жанре боевик экшен. Вот поэтому судьба свела со многими интересными людьми, которые непосредственно являются лидерами в этой профессии, именно в школах каскадеров, и сами являются президентами всякой ассоциации. Однажды на интервью с преподавателем Щепкинского института он рассказывал нам, что для того, чтобы сыграть роль, он вживался в роль охранника, точнее, ходил по местным клубам 2 недели с блокнотом. И, ну, чтобы понять, как устроена эта работа, чтобы максимально вжиться в роль. Есть ли у вас такой опыт, может быть, у актеров, которых вы снимали, так вот настолько ответственно подходили к этому вопросу, чтобы погрузиться в новый мир? Конечно, это, во-первых, самый легкий способ наблюдать за данным персонажем, которого ты собираешься сыграть. То есть называется, ты готовишься, готовка. И поэтому, конечно, если ты будешь играть участкового, значит, ты все-таки будешь уже отслеживать работу участкового. Если ты будешь играть хирурга, значит, ты будешь тоже присматриваться и смотреть, как работает хирург. Это нормально, да? Это практика у всех, наверное, актеров, которые пытаются, не то что пытаются, а находят некие свою изюминку в своем герое, который он должен отобразить на экране. Поэтому, да, поиск и поиски, как правило, непосредственно как раз и наблюдение, посещение тех заведений или тех учреждений, в котором нам необходимо, чтобы собрать этот образ для того, чтобы уже отыграть уже в сцене. Ну вот с участковым хирургом, конечно, наверное, проще, а вот, например, сыграть бомжа, наркомана, какие-то такие неординарные. Ну, опять же, эти персонажи, они у нас жить есть, под мостом? да, они, ну, не обязательно жить, но... То есть задача же актеров вжиться, все же приблизительно понимаем, как должен выглядеть, и как он должен дышать, и как должен вести тот или иной персонаж. Даже человек, допустим, там, без определенного места жительства, или человек с ограниченной возможностью по здоровью, конечно, мы представляем, как он будет. Но найти в своем герое нечто такое, чтобы понравилось, допустим, и режиссеру, и зрителю, это же задача стоит актерского мастерства. Здесь непосредственно есть текст, который актер должен знать безупречно, да? Но это самое малое, наверное, что должно быть вообще в познании актера. А в актерском мастерстве это как раз поиск образа. То есть шепелявишь, ты шмыгаешь, ты там, у тебя может какие-то шрамы, да, тушь, что-то еще, ты сам себе причесочка, может быть, ты можешь, если актер обладает такими навыками, то это помощь всегда режиссеру. И работая сам как режиссер на площадке, всегда приветствую актеров, которые, наоборот, что-то предлагают от себя. То есть это не по тексту поменять, да, что категорически иногда очень против всегда, когда идет. Но если действительно, опять же, по тексту что-то такое довольно качественное и интересное, то мы принимаем. А так стараемся, конечно, не нарушать сценарного плана, текста. А вот по актерской игре и актерскому мастерству, тогда да, это интересно всегда, когда дается задание, подбираешь, допустим, утверждаешь актера, и он работает, он готовится, и когда он на площадку приходит, и команда камера-мотора, он работает, и я вижу, что актер хорошо справляется, какие-то детали добавляет, наоборот, хорошо. А это как раз и помогает тот опыт, когда наблюдает человек, ищет варианты не только, допустим, там зайти в бар, может даже не заходя в бар, он может найти, допустим, в транспорте можно найти тех персонажей, которые нужно, как они себя ведут, поведенческий характер. У нас был опыт недавно, мы снимали фильм «Битва за Новоежку 3. Политика».
И актер Александр Сысоев, который был в Чебоксарах, приехал в гости на кинофестиваль наш, международный чебоксарский. Как раз я ему предложил, буквально тут, я не знал, что он будет в Чебоксарах, а у меня была одна сцена в троллейбусе, связанная с кондуктором. Я говорю: Саш, дай попробуем, кондуктор к нам играл. Он говорит: нет, а в транспорте ездил, нет. Я говорю: ну давай попробуем это играть. И он выдал за 3 рабочих дубля. Что ты неправильно сказал, что за 3 дубля выдал материал, и мы сняли очень быстро сцену. Мы все знаем вас не только как режиссера и продюсера, но и как хорошего семьянина. Был ли опыт снимать своих родственников и вообще как тесно переплетается у вас дом и работа? Роман Спиридонов является сегодня актером, среди наш ребенок в семье. Как раз мы с ним мы начинали вместе работать по фильму «Обочин». Не только потому, что это мой сын. И очень долго мы искали главного героя, подростка, на эту роль. И по разным причинам мы отказывали одному, другому, третьему. То есть люди приходили, были кастинги, мы проводили. И не было именно того мальчика, мне нужен был мальчик, которого я видел вообще по сценарию, потому что мы с авторством Юрия Алексеевича Птисяна написали сценарий фильма «Обочина», и нам нужен был такой мальчик. И вот дома за чашкой чая я увидел, слушай, Ром, говорю: что его ищу-то? Это же как раз этот парень. Вот же он сидит. Да, ты мне нужен, ты мне поможешь с фильмом? Он говорит: да, давай попробуем. Вот так у нас, в принципе, сегодня он уже практически во всех наших проектах снимается, работает успешно. Старший сын категорически, эта тема не его, он не хочет, хотя были какие-то попытки с ним тоже на эту тему поговорить, но папа, я пока не готов, мне не нужно. Младшая снималась в эпизоде, у нас дочка. В принципе, под нее сейчас написан тоже сценарий, называется «Бандитский шабашкар», который находится на стадии подготовки. Это история о перестроечном времени нашей страны, распад СССР, значит, еще как бы не пришла та страна, сегодняшняя Россия. И вот некая история ребят, которые жили в те времена, и вот именно их быт, их фольклор, их общение, их дружба. Долго пишет сценарий тоже же. Я как раз ее писал непосредственно под ровесник моей дочери. Конечно, растут, я думаю, надо быстрее начинать уже съемки этого фильма. А так вот, больше, наверное, из родственников. Со стороны жены, потому что у меня своих родственников близких нет, я сам воспитанник детского дома в Шемелинске, Шемеле, привет. И поэтому как бы мало родственников. То есть, получается, пришел домой, так, нужны сегодня врач, хирург. Нет, конечно, нет. Существует некая школа у нас, своя школа, уже кинобаза своя большая, мощная кинобаза актеров, которых мы, в принципе, у нас есть кастинговый директор, и мы уже по базе данных ищем тех персонажей, актеров, которые нам нужны. Поэтому есть большая практика, наработки. У нас своя театральная студия «Эксперимент» в свое время работала в Чебоксарах. Художественным руководителем Юрий Алексеевич Птисян как раз и был. И, в принципе, дефицита в актерах сегодня у нас нет. Именно у нашей киностудии, первой национальной киностудии «Чувашфильм», у нас в основном в базе свои актеры, и они успешно, они практикуются, очень много снимаются, и поэтому, в принципе, достаточно. Это радует. Кино – это всегда длительный и интересный процесс. Мы, как телевизионщики, понимаем, что во время съемок происходит много интересных моментов, которых хватило бы еще на отдельный фильм, то есть фильм про фильм. Юрий, какие самые интересные запоминающие ситуации были во время съемочного процесса? Что-то такое, вспомни, яркое. На площадке я очень серьезный дядька такой. Это я потом уже угораю. Или во время работы как актер, а когда я работаю как режиссер, наверное, все-таки больше там очень ответственная работа такая, поэтому там, в принципе, это пусть, наверное, такие вещи замечает, наверное, больше зритель, наверное, да, а люди, которые заинтересованы в своей работе, они очень ответственные, очень серьезные, поэтому, в принципе, весь этот юмор, все, что вот этот шлак, или там, допустим, не получившийся дубль, это уже потом, когда уже на монтажном столе, когда монтируют, а только там всплывает. Поэтому я бы не сказал, что на площадке существуют какие-то такие курьезные моменты, потому что ты их не замечаешь. А уже потом, когда уже фильм уже готов, когда есть много материала, которое не вошло по разным причинам, тогда действительно можно посмеяться, поугарать. Поэтому нет определенных таких, наверное, моментов в моей практике,
чтобы где-то я так уделил внимание, потому что я очень серьезно даже сейчас общаюсь с тобой. То есть для меня все-таки кино не в том еще, наверное, весе, не в том возрасте, когда я могу там расслабиться. Да, там сказать, что фигня там так было. Нет, для нас это очень серьезно, потому что мы находимся и работаем все-таки в национальной республике. Мы еще в поисках своего национального героя, чтобы именно у местного зрителя, именно чтобы выработать симпатию к нашим героям национальным, которые могли быть, допустим, им симпатичны в чем-то, и они, допустим, там, придерживаются каких-то исторических аспектов или факторов. Будь это современный герой или герой исторического плана. Поэтому мы еще как бы работаем очень серьезно в поисках именно жанра, несмотря на то, что у нас практически в багажнике от комедии до артхауса очень много чего уже попробовали себя, и мы еще как бы нарабатываем. Поиски еще. Поэтому на этот вопрос пока не могу сказать, какие-то были моменты. Наверное, они есть, да? У нас есть множество фильмов о фильме, где можно, в принципе, в интернете они есть, можно посмотреть. А так, пока я этим не занимаюсь, как бы не подсчитываю, не подсматриваю. Как-то вот так. В СМИ есть информация о ваших переговорах с Робертом Де Ниро. Насколько это правда? Ну, такая история, это связано больше, наверное, работа с моими партнерами. То есть у нас есть международный лейбл Call Records, который непосредственно она организовала киностудию, тоже Call Records Group. В принципе, они и занимаются поисками тех непосредственно актеров, которые бы для наших совместных проектов были полезны. И в данном случае Роберт Де Ниро, да, действительно, при условиях хорошего контракта, не только в денежном эквиваленте, но в контракте указывается хороший сценарий, то есть непосредственно, сейчас, может быть, я даже не раскрою никакую тайну, если есть хороший сценарий, и не обязательно, чтобы был такой очень стильный какой-то режиссер, может, даже новичку можно доверить, и если сценарий попадает агенту, допустим, Роберт Де Ниро или там Аль Пачино, допустим, там другие яркие звезды голливудского кино, да, при договоренности, определенной договоренности, в принципе, вы даже вот с ними легче договориться, чем актерами российского кино, а уж тем более, если актеры местного значения. Часто к нам приходят ребята, которые хотят попробовать, и даже не то, что попробовать, говорят, что возьмите нас в кино, начинаешь, значит, с ним вести либо переписку, либо устные переговоры. Почему-то чуть ли не на первых стадиях разговора сразу, а сколько я буду иметь, сколько я получу. То есть мне уже этот человек не интересен. И чтобы было понятно, ребят, что все-таки кино это не какой-то там, допустим, там, художественная самодеятельность, все-таки это очень серьезный продукт. И поэтому здесь, когда ведут и в данном случае разговор о актеров мега величины, даже с ними легче договориться, потому что они знают, что такое кино, что такое искусство, что такое драматургия, что такой хороший сценарий. И сегодня даже во многих киностудиях мира очень тяжело найти хороший сценарий. И в данном случае у нас есть сценарий, который называется «Гангстер, рожденный в СССР», подлинная история одного гангстера международного значения, где вот очень много известных актеров привлекает этот сценарий, и на стадии переговоров достигнуты, как раз успешно достигнуты переговоры с рядом известным уже голливудскими актерами. Это не только связано с актерами, это связано и с музыкальным лейблом, и в принципе мы на сегодняшний момент в нашей национальной киностудии можем даже как бы немножко даже похвастаться, что у нас есть такой партнер, который в принципе от любой величины нам предоставляет известных мега-актеров не только российского кино, но и зарубежного кино. Но это, опять же, не мои какие-то плюсы, это плюсы моих партнеров, которые увидели в нас некий потенциал, именно рабочий потенциал и дисциплинированность нашей киностудии, которая позволяет, в принципе, без нарушения каких-то договоренностей работать над одним или другим проектами. То есть мы не только работаем, допустим, над продуктом, допустим, местного значения, да, у нас очень много проектов международного значения. Поэтому, может, есть какое-то желание пригласить каких-то российских в свои, российских звезд, актеров в свои фильмы? В фильме «Обочина» у нас задействовано 18 актеров российского и белорусского кино. А мировых? Есть же? Ну, таких пока проектов, вот проект «Сувар. Рождение легенды», скорее всего, да. Там планируется привлечь уже актеров из Казахстана, из Индии, с Франции, Канады, там, ну, это очень достаточно. Кстати, если говорить даже о мировом имени, допустим, 300 спартанцев сыграл актер, который сыграл в фильме «Антигерои», тоже в «Обочине». Тоже, то есть он, правда, русский,
Ну, он сыграл 30 спартанцев удачно. Ну, то есть Голливуд не за горами у нас. Теоретически. Было бы желание, удачно. ну, человек ставит себе цель, да, ну, единственное, что критерий, конечно, все-таки это знание английского языка, что многие актеры российского кино почему-то они не удержались только из-за этого. То есть можно сыграть негодяев, можно сыграть, допустим, кого угодно там, любую отрицательную роль, но вот чтобы выйти на положительные какие-то аспекты, как Света Пученко, допустим, да, которая хорошо успешно работает в кино, а тогда она никому еще была неизвестная, студентка второго курса, мы ее приглашали в Чебоксары, здесь мы, когда только вышел фильм Станислава Говорухина «Благословите женщину», и она там сыграла как раз главную роль, и мы познакомились с Светланой еще тогда. Вот, поэтому есть в базе данных опять нашей киностудии очень известные мега-актеры, которые нам помогают всегда. Это и Тимур Ефременков, который тоже снимался, и Анатолий Кот, и Саша Числов, и вот, спасибо нашему земляку Толе Гущин, который постоянно тоже с нами поддерживает отношения, снимается в наших проектах. Андрей Мерзликин тоже, очень много-много. И среди актеров женской роли, девушки-актрисы, которые тоже... То есть, у Чувашского кино нет сегодня проблемы именно с приглашением. Все зависит, опять же, от финансирования. Вот. Актер – это единственный заработок, который это гонорар. Не всегда они могут позволить себе помочь, допустим, там приехать, допустим, там как бы по знакомству. Все равно это с нашей стороны будет тоже некорректно и некрасиво. Поэтому участие мегазвезд России или зарубежного кино – это вообще это очень как бы несложно сегодня, учитывая, что есть практика, есть опыт, и люди верят нам. И... При определенной финансовой поддержке. Допустим, если участие, опять же, вернемся, актеров с большим именем мировым, они могут участвовать в проекте за гонорар на стадии постпродакшена, допустим, продажи, допустим, билетов в кинотеатре, грубо говоря, который пойдет его процент. То есть, если гонорар, допустим, у него, грубо говоря, $10 миллионов, если будет хороший сценарий, хорошие агенты, которые мы сможем договориться на стадии предподготовки, мы можем снизить значительно эту сумму гонорара и перейти уже на вознаграждение, которое идет с проката. И я говорю, очень многие актеры с большим именем работают в малобюджетных картинах только потому, что хорошие сценарии. Интерес. Да. И вот эти такие бульдозеры, бульдозерами называют, да? Бульдозер как раз помогает продюсерам уже при продаже, когда выходит на кинорынке. Юрий, как у самого с английским языком? Вообще слабо. В школе советской, в которой учился, изучали немецкий язык. Вот. И, в принципе, когда я впервые в начале 90-х попал в Европу, я понял, что такое язык. Вот, ничего все-таки не нужно. Все-таки это большая потеря для тех людей, которые не знают язык. Поэтому мне не повезло с языками. Давай посоветуем нашим телезрителям английский язык. Учите. Рано или поздно язык это всегда спасительный, да, конечно. Где вы в какой бы стране бы не работали. Буквально 3-4 года назад я работал тоже в одной европейской стране. Вот полгода. И опять же, незнание языка. А та территория, значит, одна часть стороны на немецком разговаривала, другая на французском. Вот. И все равно незнание, они очень как-то ставят человека в такое положение, что как-то даже скучно жить. Когда ничего не знаешь. Вот, и поэтому, конечно, мы должны знать языки. Может, когда-нибудь выучим. Пока на русском бы научиться нормально говорить. На русском ошибки делаем. В слове с 3 букв 4 ошибки сделаем. Юрий, вот если бы представилась вам возможность наградить 3 лучших режиссеров современности, кто бы это был? Местных или вообще? Ну, мировых. Вплоть до мировых. Ну, начнем с нашего, наверное, все-таки Никиты Сергеевича Михалкова, на чьих фильмах многие из нас выросли. Для меня сам является человеком, который очень много сделал для именно культуры кино в России. Вот. Ридли Скотт, наверное, который всем любимый, который очень много тоже снимает картин, причем разного жанра. И он очень актуален сегодня именно своим фильмом для меня. Ну, и, наверное, Андрей Голубов из Беларуси. Я же не могу своего учителя не поощрять, да. Который очень много сделал для кино. Да, он очень много, Андрей, сделал для именно кино родной Беларуси. И фильмы его действительно очень сегодня участвуют во многих кинофестивалях и получают призы. То есть большой неожиданностью для меня. Поэтому третьим, когда мы дарим награду, это Андрей Голубов из Беларуси. Зачтем.
Немного отойдем от кино. Мы часто видим ваши клипы с группой «Отставник». Одинокий волк, он в ночи бежит. Одинокий волк душу сторожит. Нелегко ему добывать и жить. Одинок во всем. Одинокий волк. Расскажите немного про свою музыкальную карьеру и почему именно шансон? Ну, наверное, все-таки опять благодаря кино. Я тоже не думал, что когда мы запоем, значит, тем более в создании своей группы. Вот. Нехватка средств в кино, наверное, и привлекло нас внимание, то, что все-таки наш отучик добывать. Думал, может быть, все-таки какое-то вокальное искусство поможет в этом плане. И мы решили создать некий проект с помощью авторов, значит, который пишет нам тексты. Это Александр Толмачев, Татьяна Толмачева, это муж и жена. Они из Подмосковья. Работают давно со многими известными, значит, исполнителями нашей эстрады. Почему шансон и почему именно песня? Скорее всего, опять связано с кино. Опять же, для фильма «Битва за Новояшку. 3 политик» мне нужно было создать некий образ моего героя, Олега Павловича Тропицына, который решил стать в одной части губернатором Чувашской области, значит. И здесь по жанру, музыкальный жанр фильма, я использовал. Сначала был замысел использовать все-таки не свою, чужую музыку, других исполнителей. А потом подумал, еще, да, то есть что-то у нас не получалось с музыкой, значит, нормально, чтобы нам хотелось, как бы, чтобы она была задействована в картине. И я говорю, дай-ка я сам попробую записать. Мы записали песню «Роза января» отвечали, потом у нас «Прости мне, мама», потом у нас «Одинокий волк». Что-то раз, шансон пошел. А в середине 90-х у меня же на русском радио, говорю, в нашем радио в Чувашии у меня было, я продюсировал программу «Русский шансон». Вот, привозил сюда и Михаила Круга, и Ирину Круг, и Ваню Кучин, или группу «Лесоповал» в этом жанре. И, как бы, наверное, все-таки вокруг да около где-то там все-таки отношение было такое. Но у нас не просто там, допустим, какая-то лагерная романтика, лагерный шансон. У нас все-таки больше городской и больше, наверное, все-таки военный. И почему не зря мы назвали группу «Отставник», некий аналог группы «Любэ» с Николаем Расторгуевым, как сказать, чтобы популяризировать все-таки песни о профессии военных людей, связанных и гражданские профессии. Патриотизм. Да, мы там у нас сейчас на выходе скоро песня для дальнобойщиков будет. То есть практически сегодня шансон нашей жизни — это, наверное, возвращение чуть-чуть назад, опять в прошлое в моей жизни, что когда-то я занимался этим жанром. И сегодня оно мне помогает в кино и развиваться как самому, как личность, все-таки вокал и творчество, исполнительское уже творчество в искусстве. Оно мне поможет дальше развиваться как актеру. С этого года решил больше участвовать в проектах как актер, поэтому подписал ряд соглашений, договоренностей с другими республиками нашей страны. В этом году я съездил на Северный Кавказ, встречался с представителями, с продюсерами «Чеченфильм». Вот. Недавно приезжали грузинские кинематографисты к нам в Чебоксары по нашему приглашению, вот, чтобы тоже подписали, значит, меморандум и соглашение о совместных проектах. То есть Удмуртия, Уфа, Башкиры, значит, Байкал, там, где вот мы сегодня подписали договора, где я буду контракт, где я буду работать как актер. То есть на чужих площадках. То есть позволит нам как бы самому подняться немножко по актерской лестнице. Вот. В Москве сегодня ряд предложений поступает тоже. Поэтому вокал и вообще как актер-исполнитель песен, мне кажется, даже поможет, наоборот, буду совмещать. Кстати, очень много людей, которые актеры, очень известные актеры, которые вот, у них хобби, они вот начинают петь. Да, и собирают небольшие квартирники такие, да, тоже клубешники такие, это помогает. Потому что актер живет на гонорар, если, допустим, нету проектов долгое время, это не востребован, это тяжело. Поэтому мало ли что, вдруг вот я завтра уйду из кино, допустим, да, мне, по крайней мере, я смогу, может быть, семью кормить, буду песни петь. В шансоне. Понятно. Вот, как раз про музыку и актерскую карьеру. В клипе «Одинокий волк» есть моменты, где вы курите папиросы. Вы же заядлый спортсмен. Да. Ну, это образы, ребята, это образы. Это очень сложный трюк, вообще, научиться курить. Нет,
Это, наверное, мои герои так себя ведут. Это некие персонажи, но они не такие, значит, отрицательные или положительные. Да, это мы такие, мы с вами есть. Олег Павлович Тропицын, допустим, у меня там, он и курит, и употребляет, там, и, ну, такой, ну, вот это образ жизни такой. Ну, а к чему это? А откуда пошло? Все надо, конечно, кино смотреть. А так, в любой персонаж, в каждой в нашей картине я стараюсь все-таки... У меня нет такого, что я пропагандирую своими героями какой-то, допустим, ну, не знаю, типаж для подражания зрителей, да? Мы в свое время выросли на таких фильмах, как «Неуловимый мститель». Давайте разберем этот фильм. Говорить современным языком, это диверсанты. Тогда... Подрывали поезда, убивали белогвардейцев, офицеров, а те верующие люди. Все. То есть поэтому, да, режиссер несет ответственность за те продукты, которые выдает на экраны, телевизионные или большие экраны кинотеатров. Но я говорю, и «Заяц», и «Ну погоди, волк курящий», там, допустим, да, но я не стал человеком, который употребляет пиво, допустим, и курить сигареты. Это, я думаю, все-таки от воспитания в семье зависит. Не всегда, допустим, песня или картина или фильм может влиять на подсознание человека. Да? То есть в каждой семье своя культура общения. Мои дети знают, что у нас будет в холодильнике, какие люди приходят к нам домой, что у нас будет в этом на столе. Да? И существует понятие все-таки ответственности. И поэтому мои персонажи, да, они такие, да, мне нравится, да, я так себя веду. В свое время я пропагандировал спорт, много чего мы оставили от этого хорошего. Пропагандировали в военной троеборье, в военной специальной профессии, да, все, что связано было с службой армии, достаточно очень много сделали за 20 лет. В этом году закрыли мы эту организацию, потому что большая ответственность. Сегодня я в кино. Что касаемо спортивной карьеры, какие-то титулы есть, регалии? Скорее всего, наверное, мы, наверное, в народе таки останемся как силачами, да. Если я занимался вчера, допустим, силовым троеборьем, да, силовым экстримом, да, мне вот нравилось быть сильным именно в тех дисциплинах, в которых я достиг. Ну, данный, если взять за основу спорт, это жим штанги без экипировки. На сегодняшний момент мы являемся тоже одним из самых сильных людей в этой дисциплине. Вот. Личный рекорд 232,5 килограмма в жиме лежа, вот, в плавках на пляже. Хороший вес. Да, вот, и, наверное, в виде спорта, как борьба на руках, армрестлинг, получается, да, армспорт, где мы тоже в свое время заявились как федерация самостоятельно и участвовали на международных турнирах. Ахмедшина «Золотой медведь» в Москве, на Цветном бульваре, и очень много, наверное, достижений, которые, в принципе, да, мне они на сегодняшний момент как бы приятно о них вспоминать, да, но на тот момент мы не думаем, что достигаем как-то. То есть нам это нравилось. Боксеру нравится боксировать на ринге, значит, борцу, значит, бороться на ковре, штангистам на своем подиуме. У каждого свой стиль, и самое главное, это не было такое, называется, это сейчас называется программа оздоровления и культивизации нации, там с трибуны во рту, с пеной люди некоторые говорят о патриотизме, да. Не, мы нормальные люди все, и нас таких очень много, да. Ты в своей отрасли, дисциплине, да, что-то, да, можешь показать, на что ты способен. То есть это развитие наше, развитие в семье своей, наши прародители, которые нам много что оставили по наследству, это гены. И поэтому, наверное, мы не знаем, что с нами через минуту тебя вынуть, чем мы будем еще заниматься. Поэтому, наверное, в спорте есть достижения, они, наверное, скорее всего, те достижения, которые бы были разительны, не менялись от тех ощущений наших детей, которые смотрят на отца или на мать. Вот батя там, допустим, там кубок принес, медальку принес. Да? Вот это, наверное, есть, наверное, все-таки воспитание и своей семьи, и вот это награда, титулы. Ты можешь быть мастером спорта международного класса, в жизни такой дрянью вообще, если честно, да? Поэтому достижением в спорте это моя семья, скорее всего, это то, что жена Татьяна мне родила 3 крепких детей, да, вот. Я очень рад, поэтому вот, наверное, достижение моих самых лучших в спорте это моя семья. Сейчас как по спорту? Сейчас, наверное, не массовый спорт для меня, а физкультура больше, то есть это оздоровление, то есть быть всегда в форме, потому что актерская работа и вообще даже продюсерская, режиссерская работа требует от человека выносливости, и чтобы, допустим, там на площадке проработать 12-15 часов за смену, да, и быть, то есть весь в работе, это как раз, наверное, те, может быть, маленькие гантельки дома, простые элементарные отжимания, или брусья, или перекладина. То есть это тот фактор, с которого, в принципе, я начинал.
свое физическое тело строить, тело. Я съел, что слово, нет там? Вот. Любое строительство тела связано с любым видом спорта, будь это йога или шахматы, допустим, да, там тоже мозги накачиваются, если у тебя там есть мозги, а не кефир, допустим, там, или йогурт, да. То есть все нормально будет. То есть здоровье — это физкультура, спорт. Они, в принципе, может быть, и на одной площадке, но больше на физкультуре сегодня. Нету возможности, к сожалению, а может и хватит уже, да, есть понятие ресурса. А вот локоть должен согнуться, допустим, определенное количество раз, ну, пусть сгибается. А профессиональный спорт, в принципе, очень, у нас нет реабилитации для этих ребят. И я 25 лет лично был на больших весах постоянно. То есть это сказывалось уже на суставах каких-то, что-то еще там, ну, не буду рассказывать о этих минусах, что связано со спортом, профессиональным уже, да. Поэтому физкультура, наверное, всех должна касаться. Это элементарная гимнастика, которая отчасти всегда была Второй совет в советское время, да. Физкультура. Именно зарядка, потому что зарядка, это все просыпается наше тело, значит, это вода простая, которую мы должны употреблять постоянно. Закаливание. Всегда есть тому примеру наши братья южане, китайцы, корейцы, они утром выходят, делают гимнастику, зарядочку делают, да, и не надо там большим там тяжестям подходить. То есть это здоровый человек, не только который на ринге, допустим, штангу такая, здоровый, который делает заряд. Раньше все это пропагандировал здесь, конечно, в садах. а потому что и люди долго жили и счастливо жили, потому что ресурс не вырабатывался. То есть с помощью штанги очень сильно идет выработка ресурса, вырабатывается. И наоборот, можно сказаться чуть-чуть нагрузку на сердечную мышцу, там, допустим, на суставы ног, на руки. А гимнастика это дыхательная, ты дышишь, почему это мне нравится, это стиль йоги. А с помощью дыхательной гимнастики они, в принципе, такие физические упражнения уже выполняют. И самое главное для нас, чтобы было здоровье, чтобы мы могли дышать, наслаждаться жизнью. И занимайтесь гимнастикой, все будет хорошо. На ваш взгляд, как продюсера, сейчас стоит вкладываться вообще в кино? Финансировать какие-то картины? Да, приносить денег побольше. Ну, конечно, стоит что-то. Ну, то есть это мы же снимаем. Выгодное вложение? Ну, смотря какая выгода, финансовая выгода, может быть, чисто тебя удовлетворит то, что ты фильм выпустил, допустим, да. Ну, многие так живут. То есть, смотря какая стоит задача от финансиста, от инвестора. Может быть, просто человек, у которого есть свободные деньги, ну, такие тоже сейчас, бывают, да. чисто с материальной точки зрения, если... Но есть ряд предприятий, которые нам дают, ну, может быть, не с большой такой охотой, да, но все-таки, знаешь, что это все-таки, чтобы ребята все-таки чем-то нормальным занимались. И есть поддержка финансовая определенных людей. А так, конечно, очень тяжело сегодня говорить о финансировании в кино, не только что там региональном кино, но о федеральном уровне. Очень тяжело. Ну, такие времена, думаю, обождем, переждем, самое главное, не останавливаться. Понятно. Юрий, сейчас будет у нас блиц небольшой. Я буду задавать быстро вопросы, но вы можете не так быстро отвечать. О чем бы вы хотели снять кино? О истории своего народа. Лучший актер киноиндустрии? Какого? Мировой. Роберт Де Ниро. Сколько раз в жизни вы слышали вопрос: а вы точно режиссер? От девушки? Я что-то не помню вообще. Может, я не знаю, что. Лучший режиссер киноиндустрии? Мирового? Мирового масштаба. Ридли. Вплоть до мирового. И лучший фильм в истории человечества? А может, еще его не сняли? Что? Ну так, «Однажды в Америке», скорее всего, наверное. На данный момент пока не сняли. Да. Которую сняли, это «Однажды в Америке». А может, еще снимут? Я, да. Недавно опять пересматривал его. Понятно. Ну, как не спросить, планы на будущее какие? Ну, в этом году мы сейчас начинаем работать над фильмом «Нестор». Будет сниматься полностью картина в городе Канаш. Вот, не случайно мы выбрали именно этот город, моногород, который очень не совсем быстро развивается. И мы с помощью такого инструмента, как кино, хотим жителям города Канаша рассказать все-таки о самих людях города Канаш, почему они все спят, все ждут, когда что-то у них там изменится. Вот. Поэтому люди, которые думают, что люди, те, которые счастливые, сделают их счастливыми, значит, они в чем-то какие-то проблемы. А счастье людей заключается, прежде всего, в тем, что он сам должен трудиться и как бы быть тем кузнецом своего счастья. А когда люди просто смотрят тупо и ждут, когда у них что-то изменится, без обиды канашцев, да, такое ощущение очень складывается, что люди до сих пор, сколько времени уже прошло, я там
раньше регулярно приезжал в город Канаш, и для меня очень... Ждут руки да, помощи. что-то да. Поэтому мы, наверное, хотим попробовать изменить самих горожан и приглашаем их, и пригласим для участия в фильме. И актеров массовых сцен, и эпизодических там ролей. Будем работать в Канаше. Есть уже ряд договоренностей с администрацией города, значит, силовыми ведомствами города. Максимально попробуем разбудить этот город. Все-таки он и не только там узловая станция наша известная, да, или там, допустим, определенные личности известный город Канаш. Все-таки через культуру попробуем. Вот и поэтому у нас проект это Нестор, проект, значит, Сувар «Рождение легенды», проект «Комиссар, рожденный в СССР», проект «Обучен 2 кадет», тоже. То есть очень много проектов, сумасшедшее количество игрового кино, продолжение молодежного сериала «Битва за Новоежку», 4-я часть будет сниматься. Вот. Потом документальное кино, второй фильм о нашем разведчике Вячеславе Архиповиче Тихонове по роли Штирлиц будет тоже в этом году начинаем снимать. Рекламные ролики, также музыкальные клипы мы сейчас сняли о московской певице. Вот. Новое имя скоро у нас в музыкальном Олимпе. Как раз мы из Чебоксара снимали клип. Ничего, много-много все. Может быть, даже какие-то появятся телевизионные предложения. Вот мы сегодня как мы можем начать проект музыкальный проект на одном из вещания. Попробуем сделать хороший, досуговый такой канал, программу. Есть ли какие-нибудь пожелания нашим телезрителям в нашей программе? Ну, во-первых, спасибо, что пригласили. Спасибо, что было невозможно отказаться, потому что нам всегда очень интересно, когда что-то делается, тем более делается впервые, у вас новый телевизионный канал, вот, новые передачи появятся, значит, новые возможности для людей, для зрителей, поэтому вам желаю успехов в этом хорошем начинании, побольше креативных творческих идей. Пожелать для наших зрителей, скорее всего, наверное, быть добрее, чем мы сегодня есть. Это мое наблюдение как режиссера. Может, я сам такой подонок, да, поэтому так я все вижу, да? Но мы немножко что-то озлобились как-то, да. У нас поменьше стало культуры речи, правильного понимания. Мы невнимательны стали, да. Может быть, мы любим щенка и собачку или кошечку, да, но мы так стали ненавидеть людей друг друга, что это просто поражает надо воображение мое тоже. Хотя я тоже не подарок, но стараюсь все-таки среди людей жить человеком. И поэтому нам всем добра, семейного благополучия, счастья и достатка, чтобы всегда было в семье, понимание, почитание родителей, почитание традиций. Даже, может быть, не традиция, а все-таки у нас должно быть правильное понимание понятия закона. Есть закон, ребята, и если вы действительно его нарушили, то, извините, закон тоже вас не пощадит. И поэтому соблюдайте законы человечности, гражданственности, вообще, и любите, уважайте свой народ, свою нацию, свою страну, своего президента. Спасибо. Спасибо, Юра. Творческих успехов вам и вашей команде. Спасибо. Спасибо.